Dievs teica, viņš sāka kaut kas notikt. Бог говорил и начинает происходить. Un Dievs mums ir beidzot eņģeļi tur visi sakārtojuši, un mūsu iestādes visi sakārtojuši, un Vjačeslavs ir atkal šeit Latvijā. И всё наладилось, все документы, все формальности, Вячеслав, он сейчас здесь уже опять. Я ticu, ka eņģeļi tur piedalījās. Я верю, что ангелы тоже там участвовали. Un īstā laikā viņš ir šeit. И в настоящее время он здесь. Un viņš būs šeit gadu. Он будет здесь целый год. Un viņš darbosies Dieva laukā. Он будет работать в Божьем поле. Ventspilī, Kuldīgā, Liepājā. Ventspilsē, Kuldīgā, Liepājā. Un kur vēl Dievs sūtīs? И куда еще Бог пошлет? Un šodien viņš tūt kalpos jums. И сегодня он будет служить вам также. Un tas būs tāds jauns kaut kāds lietas, jauna lietu Dievs kaut ko veido šeit. И Бог что-то новое творит здесь у нас. Un lai Dievs viņu svētī, pasaka, Dievs svētī Vjačeslavu. Вы можете сказать, Бог благослови Вячеслава в этом пути. Lai viņam visi izdodas. Чтобы ему все получилось. Dievam tīkama. Чтобы его служение было угодное Богу. Un lai mēs arī te piedalāmies. И чтобы мы тоже могли брать участие в этом. Lai mūsu pilsētas, мūsu ciemi un mūsu zemi iegūst. И наши города, и пусть наша земля приобретет что-то от этого. Un mēs svētam Ukrainu. И мы благословляем Украину. Tāpat kā Jeruzalem. Так же, как Иерусалим. Un mēs pateicamies Dievam, ka Dievs mums kaut kā savieno savā darbā. Мы благодарим, что Бог нас соединяет в этой своей работе каким-то образом. Tātad Dievam tīkums kalpošanas gads. Год Богу угодного служения. Es tev ļoti lūdzu izlasi Ebrejiem 12. Nodaļas no 14. Panta. И можешь, прошу, прочитать Евреям 12. Главу с 14. Стиха. Līdz 13. Nodaļas 16. Pantam. До 16. Стиха, 13. Главы. Protams, ka var lasīt visas nodaļas. Ты можешь читать все главы. Protams, visu Bībeli. Ты можешь всю Библию читать. Bet šajā gadā Dievs šo te ļoti izgaismā. Но в этом году Бог это очень выявил. Ja tu esi gudrs, Если ты мудр, tu lasīsi un skatīsies. Ты будешь читать и смотреть. Tur ir arī vienkārši sadzīves, tādas lietas, ja? Там есть такие, viesmīlība. Такие элементарные вещи, например, гостеприимство. Es teikšu, ka noteikti mums draudzē būs daudz ciemiņu šogad. Я думаю, в этом году обязательно будет много гостей. Tāpēc, ka teicu, esiet viesmīlīgi, lai nepalaižat garām eņģeļus. И Бог говорит, будьте гостеприимны, не пропустите мимо ангелов. Mēs шогад noteikti даудз runāsim arī par laulību. И будем также говорить, наверное, о свадьбе, о браке. Mēs noteikti runāsim, kā mīlēt vienam otru, brāļus, māsas. И будем говорить о том, как любить друг друга, братьев. Lai izrādās tā ar Dievam tīkam kalpošanu. И оказывается, это Богу угодное служение. Un tur ir daudz dažādas gudrības. И там есть много разной мудрости. Dievs mums it kā parāda, ko viņš no mums sagaida. И Бог показывает, что он... Un kurās jomās viņš būs ar mums kopā. И в каких сферах он будет с нами вместе. Tur ir iekšā lūkšanas, kuras tev jāpieliek pie spoguļa. Там есть молитвы, которые можешь к зеркалу прикрепить. Kur Dievs atgādina šogad. Которые Бог в этом году напоминает. Tev jāatceras, ka es vienmēr esmu ar tevi, vienmēr. Ты должен помнить, es tev nekad neatstāšu. Я всегда с тобой, никогда не покину тебя. Tas nozīmē, ka varbūt tu iesi cauri lietām, kur tev liksies, ka Dievs tev ir atstājis. И это значит, может, ты будешь проходить через вещи, где тебе будет казаться, что Бог оставил тебя. Un šis vārds, man liekas, ko Andrejs tagad, tas praktiski Dievs tā kā Andrejam atgādināja, es esmu ar tevi. Бог Андрею напомнил. Es redzu, kā tev sāp tā mugura. Tu viņu centies neievērot, bet es redzu. Я вижу, un man kā tēvam sāp, tāpēc, ka tev sāp. Я, ты, может, стараешься не замечать это, но я вижу, это болит мне тоже, я знаю. Dievs grib mūs dziedināt. Бог хочет нас исцелить. Dievs grib mūs atbrīvot. Бог хочет нас освободить. Dievs grib mūs iemācīt dzīvot tā, lai mums būtu labi uz šīs zemes un arī debesīs. Бог хочет научить нас так жить, чтобы было хорошо на этой земле и на небе. Tāpēc, ka viņš runās arī par šo pašu, viņš turpinās. Вячеславу. Tāpēc, ka viņš runās arī par šo pašu, viņš turpinās. Он продолжит. Спасибо большое. Lielas Спасибо, paldies. Пастор. Paldies, mācītāji. Спасибо, церковь. Paldies, draudze. Я рад вас всех опять видеть. Man prieks jūs visus atkal redzēt. Передаю вам привет от миссии Дмитрия Макаренко. Un nododu jums sveicienus no Dmitrija Сергеевича Макаренко. Лично. С большим миссис... приветом, с благословениями. Ar с приветом, sveicienu. Знаете, который наполнен благоуханием. Kas piepildīts ar labu patīkamu smaržu. Который наполнен, знаете, чувством отцовства. Kas piepildīts ar tēvu mīlestību. Он переживает за вас, и он передает слова благодарности. Un viņš sūta pateicības vārdus. Как церковь, остаетесь верны Господу. Viņš sūta, ka jūs paliekat uzticami Dievam. Я сегодня хотел продолжить
мысль, которую сейчас начала пастор. Es gribu turpināt šo domu, ko mācītāji iesāka. Мысль о жертве. Šī doma par upuri. Мы являемся с вами верующими людьми. Mēs arī esam ticīgi cilvēki. Благодаря жертве мы спасены. Pateicoties Благодаря upuri, mēs esam glābti. Жертве мы находимся здесь с вами в здравии, в согласии. Mēs šeit Благодаря жертве мы с вами называемся церковью, его Mēs saucamies draudze, pateicoties upurim. Все благодаря жертве и начинается все с жертвы. Viss pateicoties upurim. Знаете, есть жертвы разные. Ir dažādi upuri. Как сегодня говорил Андрей, ka šodien Andrejs ветхий teica, завет пропитан жертвой. Derība ir pilna, piepildīta ar upuri. После победы, как жертвой благодарности. Pēc uzvaras, pateicības upuris. Жертвой перед битвой, чтобы Бог благословил. Pirms cīņas Dievs ir kā upuris. Есть жертвы благоугодные Господу. Ir Dievam tīkami upuri. А есть жертвы, вроде жертвуешь, вроде служишь, и ничего не получается. Ir dažreiz, ka tu tev liekas, tu kalpo, un tu centies ziedot, bet nekas nedarbojas. Начать свою проповедь, знаете, с одной притчи, она мне очень нравится. Es tev vienu līdzību. С одной истории. Это история про одного фермера. Tā, tas ir stāsts par fermeri. Который взял поросенка. Kas paņēma Взял обычного поросенка. Грязного. Netīru. Пахнет он плохо. Viņš slikti ož. Ну, он его отмыл. Отчистил. Viņu nomazgāja. Отполировал. Nopucēja. Сделал на копытцах маникюр. Uztaisīja маникюр. Повесил ему бабочку. Узлика таурень. Сделал бантик на хвостике, реснички подкрасил этому поросенку. И он начал бегать по квартире, как собачка, и он довольный. Viņš priecīgs, парфумом его набрызгал. Знаете, но только стоило открыться дверям входным в его доме, и он сразу со всего размаху плюхнулся в самую первую лужу в грязную. Viņš pirmajā netīrajā peļķē ieskrēja tas sivens. Я сейчас хочу донести вас до вас одну мысль. Es gribu līdz jums aiznest Мы с вами как овцы. Mēs ar jums kā esam kā avis. Иисус Христос прообраз агнца. Jēzus Овечка никогда не побежит в лужу. Она когда выходит во двор, она обходит все лужи. Kad avs iziet, viņi iet apkārt peļķēm. Он ищет грязь. Sivens, viņš meklē netīrums, tubis. И в чем отличие? Un kur ir atšķirība? Вот поросенка от овечки. Ar ko atšķirās sivens no aitas? Врождение свыше. Ar to, ka viņš piedzimis no augšienes. Ты можешь одеть на себя маску такого идеального христианина. Tu vari ideālu kristiešu masku uzvilkt. Набрызгаться вот этим парфумом, елеем намазаться, и сидеть здесь в первом ряду. Ar eļļu svaidīties un sēdēt pirmajā Говорить rindā. Говорить аминь и аллилуйя. Но если ты не родишься свыше, bet, ja tu nepiedzimis no augšienes, если ты не оставишь ветхую свою натуру, ja tu savu veco dabu ты опять neatstās, окажешься в этой луже. Tu atkal būsi šajā peļķē. Знаете, есть жертва. Ir upuris. Нам не хочется оставлять свою ветхую натуру. Mums negribas atstāt savu veco dabu. И приходится жертвовать. Un tev nākas ziedot, upurēt. Ветхая все равно возвращается, знаете, на это место, и un, ты не рождаешься atgriežas. Свыше. Un tu nepiedzimis no augšienes. Знаете почему? Ziniet, Потому kāpēc? Что ты еще что-то не отдал. Tu kaut ko Тебе что-то жалко со своей старой жизнью. Tev kaut ko žēl no vecās dzīves. Ты еще atdod. Полностью не расстался с этим. Tu neesi nošķīries когда no tā Когда Римская империя, kad Roma во времена impēria, Цезаря, когда она гремела, и она пошла на Британию, kad viņa bija varena šī impērija, когда подошли корабли и высадились войска, kad pienāca kuģi un izsēdās karaspēks, и встретила очень большое сопротивление. Viņas sagaidīja ļoti spēcīgi pretestību. И началась битва, и когда римские войны оглянулись, kad viņi apskatījās, волны разбили полностью корабли об камни. Šie им не было обратно куда отступать. Viņiem nebija kur atkāpties. И вы знаете что? Un ziniet, Это удесятерило их силы. Un tas stiprināja viņu spēku. Они не сели в отчаянии. Viņi Это удесятерило их силы, что обратно идти некуда. Viņiem apakaļ nav vairs kur iet. Так и мы должны, знаете, чтобы у нас пришло сознание, что обратно возвращаться не надо. Apakaļ iet nevajag. Оттуда, откуда мы пришли, no turienes, no kurienes atnācām, не надо обратно туда возвращаться. Nevajag tur atgriezties. Стоит пожертвовать, знаете, своими амбициями.
своими интересами, упорять свои амбиции, свои какими-то своими понятиями, ar kaut kādām savām, чтобы взять вот эту жертву Иисуса Христа, как Андрей сегодня upuri. Говорил, возьмите, он уже приготовил. Viņš jau ir sagatavojis paņemt šodien, kā mēs šodien runājam. Возьмите. Paņemiet. Это того стоит. Tas ir tā это vērts. Того стоит. Tas ir tā vērts. И как был Каин и Авель. Tāpat kā bija Kains un Abels. Бог презрел на одну жертву, но не презрел на другую жертву. Dievs pieņēma vienu upuri, bet nepieņēma citu. Есть жертвы благоугодные. Viņš благоугодные. Тикому упори. Есть жертвы общительности. Ir sadraudzības упори. Есть жертвы upuri. Правды. Ir таинственные упори. Как псалмопевец Давид говорил, что приносите жертвы правды. Как псалмопевец Давид говорил, что приносите жертвы правды. Наш апостол Алексей, я сильно не понимал upuri. Этого. Я понимал, что надо говорить правду. Es sapratu, ko jārunāja ar taisnību. Надо быть честным. Jābūt godīgam. Я понимал это. Es sapratu. Но получил откровение, когда услышал Алексея в проповеди. Bet es saņēmu atklāsmi, kad es Aleksēju dzirdēju sludināt. Правда, сказанная без любви. Ka patiesība, kas teikta bez mīlestības, tā ir, tie ir meli. Вы знаете, что правдой можно убить. Ziniet, kā ar patiesību var nogalināt. Правдой можно разбить сердце. Patiesību var nogalināt. Если сказать без любви. Ja pateikt to bez mīlestības. Если обличить человека без любви. Ja cilvēku pamācīt bez mīlestības. И любовь должна быть, знаете, первоосновой. Un mīlestība jābūt visam pamatam. Нашей жизни. Mūsu dzīvē. Если мы приносим эту жертву без любви. Ja mēs pienesam šo upuri bez mīlestības. Эта жертва теряет свою ценность. Šis upuris, viņš zaudē savu nozīmi. Если у вас нет любви к Господу. Jums nav любви к ближнему. Mīlestība uz tuvāko. Вот эти жертвы, которые мы приносим, знаете, они теряют смысл. Šie upuri, viņi zaudē savu nozīmi. Они теряют свою драгоценность. Tie zaudē savu dārgumu. И мы как вот этот бабочка об стекло бьемся, бьемся. Но мы как таурнич об стекло. Годы бьемся, но не можем что-то получить. Мы не можем что-то получить. Подумай в молитве, порассуждай, может ты что-то еще не отдал. Ты можешь подумать, может быть, ты что-то не отдал. С чем-то трудно расстаться. Может быть, что-то как-то, ну, как грудь штиртес. И я когда-то слышал одного священника. Es dzirdēju vienu, он рассказывал, priesteri, как он в детстве перенес аппендицит. Ka viņš bērnībā viņam aklo zarnu izoperēja. Ему сделали операцию. Izdarīja operāciju. И, знаете, переводят в палату послеоперационную. Un pēc operācijas atved uz palātu. Это детская палата. Tā ir bērnu palāta. И не лежали там несколько детей, которые перенесли операцию. И как? Un bija vairāk bērnu, kas bija tādu pašu operāciju. Un pēc apendicita запрещают кушать. Un tur nedrīkst ēst. Двое суток нельзя есть, сутки нельзя пить. Что-то такое. Kaut kādu dienakti nedrīkst dzert, un divas dienakti ēst. И пришла одна сердобольная бабушка. Внуку проведать. Внук лежал рядом, ну, на кровати. Un mazdēls šai tantei bija. И он говорит, я хочу кушать, бабуля. И бабуля что делает? Бабуля идет в магазин. Бабуля идет uz veikalu. Покупает ряженки. Nopērk ряженки, кефир. Покупает такую сдобную булку горячую. И приносит внуку. Un atnes mazdēlam. Вот что вы скажете? Ko jūs teiksiet? Кормить людей хорошо? Хорошо. Cilvēku barot ir labi. Хорошо, да, вот, если человек нуждается, вскормить его, накормить, обогреть, это хорошо. Tas ir labi cilvēkam palīdzēt. И бабушке вот такое сердце. Но если нет мудрости. Если у этой бабушки не хватает, знаете, какое-то видение, так и мы вот эти жертвы приносим, но эти жертвы потом, upurus, они mēs еще оборачиваются и бьют нас по голове. И в итоге этот ребенок умер. Умирает этот ребенок. Он наелся этой булки, напился этого кефира. Padzēr kefīru un uzēd maizi, un viņš beigās numir. Где эта любовь? В чем она проявилась? Kur tā mīlestība izpaudās? В мудрости? Или в бестолковом просто потыкании закона? Vai tā bija gudrība? Мы искуплены от клятвы закона. Жертвой Иисуса Христа. Kristus, я хотел бы, чтобы мы сейчас открыли Библию. Давайте остановимся на Евреям 13 главе. Отверсим Евреям 13 нодаль. Откроем наши Библии. Евреям 13 глава. Тринадцатая глава с 15 стиха. Евреям 13. Стих 15-16. Итак, будем через Него непрестанно приносить Богу жертву хвалы, то есть плод уст, прославляющих имя Его.
Не забывайте также благотворение и общительности, ибо таковые жертвы благоугодны Богу. 13 nodaļa ebrejiem, 15, da? 15-16. 15-16 pāns. Nesīsim tad caur viņu slavas upuri Dievam vienmēr. Tas ir lūpu augli, kas viņa vārdu slavē. Neaizmirstiet labu darīt un dāvanas dot, jo tādi upuri Dievam labi patīk. Nezabūvājte takže, u meņā v ruskam perevodi nemnožka atličājās at vašo. Man ruskij perevod govorit... Не забывайте также благотворение и общительность. Криво толкуемо и лабдарību. Говорится как-то по-другому немножко. Jums ir teikts vienmēr labdarību. Но сама суть окончания этого стиха. Таковы жертвы благоугодны Господу. Тады упори лапатик Дьявам. Мы должны угодить Богу. Mums ir jāizpatīk Dievam. Мы должны угодить Богу Mums нашими жертвами. Как ты можешь угодить? Как ты можешь испатить? Ну ты должен эту жертву отдать с любовью. Ты это супер себя до дермина стоишь. Чтобы у тебя было понятие, для кого ты это делаешь. Ради чего ты это делаешь? Какие твои цели? Кадр твои мерки. Не меркантильные ли? Не меркантильные. Чьи ты интересы защищаешь? Ка интересы твои ставишь? Чьи ты интересы оправдываешь? Ка интересы твои атаисты? Эти жертвы, которые мы приносим, это не обязательно финансовые жертвы. Finanšu upuri. Здесь говорится о жертвах благотворения, то, что вы делаете. Šeit ir runa par labdarības upuriem. Вы кормите голодных. Jūs barojat izsalkušos. Это жертва. Tas ir upurs. Говорится о жертве общительности. Это жертва. Sadraudzības upuri. Иногда не хочется общаться. Dažreiz negribas. Не хочется примиряться. Negribas izlīgt. Примириться с врагом, которого ты ненавидишь, не хочется за него молиться. Izlīgt ar ienaidnieku, kur tu esi dusmīgs. Это жертва. Tas ir upuris. Это жертва прощать. Tas ir upuris piedot. Это жертва поймать какого-то бомжа. Tas ir upuris noķert kādu бомзи. От которого плохо пахнет. No kura slikti. От которого смердит. Smaka nāk. И привести его, посадить за стол. Nosēdināt viņu pie Дать galda. Дать ему тарелку супа. Iedot viņam zupu. Обнять его. Apskaut viņu. Поцеловать и сказать: ты мой брат. Тебя любит Иисус. Un pateikt. Это жертва. Это не хочется делать. То есть мы сбрались, я как пастор сказала, что мы будем обманывать людей, если мы скажем, что мы их любим, если мы любим этих бомжей. Я мы сманисим человек, если мы скажем, что мы смилимся. Осторожно быть с лицемерием. Мы любим Господа. Мы смилим Дио. Который сказал любить этих людей. Куш и мы любовь получили cilvēkus. Благодаря жертве Иисуса Христа. Он милости бы сыцаняем, аж потаясь Христа. Если бы не Бог, я бы Dievs. Никогда не смог служить людям. Es nekad nevarētu kalpot cilvēkiem. Если бы не жертва Иисуса, я никогда бы не пошел в эти наркоманские притоны. Не бы были открыты реабилитационные центра. Мне не хочется любить этих людей. Man negribas mīlēt cilvēku. Когда сидит несколько десятков человек, kad vairāk desmit наркоманов, алкоголиков, наркоманы, алкоголики, и ты проповедуешь им, un tu viņiem sludini. И ты понимаешь, что человек пять тебя бы растерзали. Tu saproti, ka pieci cilvēki tev būtu gabalos saplosījuši. Это жертва. Viņas mīlēt, tas ir upuris. И любить любовью нелицемерной, заметьте мне. Он милует ар невиновной милостью. Nevis likumu mīlestību. И это 13 глава. Šī 13. Nodaļa. Это последняя глава послания к евреям. Tā ir ebrejiem vēstulē pēdējā nodaļa. Она начинается с первого стиха. Tā sākas Давайте прочитаю. Pirmā panta. Братолюбие между вами да пребывает. Брали милостиво, лай палек юс виду. Обратите внимание, с чего Бог начинает. Братолюбие. Pievērsiet uzmanību, no kāda jūs sāk. Между вами да пребывает. Lai jūs vidū paliek brāļu mīlestība. Братолюбие. Брали милостиво. Любите братьев своих. Милует своих братьев. Бог, как, знаете, напоминанием обновляет наш разум. Братолюбие. Dievs atjauno mūsu saprātu un viņš saka brāļu mīlestību. Послание апостола Павла к римлян говорится, что пускай братолюбие будет еще и с нежностью. Un romiešiem tur teiks, ka brāļu mīlestība vēl ir ar maigumu. Un vēl ar maigumu. Tu tak братьев любить не хочется. Tāpat brāļus mīlēt negribas.
vēl ar maigumu. Для некоторых нежность это вообще чуждое слово. Даже maigums tas vispār svešs vārds. Ну ладно, нежность к жене, да, там что-то такое к ребёнку. Но как брат, от которого плохо пахнет, ещё и с нежностью. Kā tur brāli, no kuras slikti nesvēl, kā vēl maigi mīlēt. Это, знаете, входит в противоречие с нашим сознанием. Мы этого не понимаем. Tas nonāk pretrunā ar mūsu apziņu. Но благодаря жертве Иисуса Христа, bet pateicoties Jēzus upurim, приходит это понятие. Atnāk šī saprašana, что братолюбие, no kā это sāk, стоит как первооснова. Ka brāļa mīlestība ir šis pamats. И может этому помочь только правильное расположение нашего сердца. Un tam var palīdzēt tikai pareizs mūsu sirds stāvoklis. Если у тебя сердце находится в каком-то другом положении. Ja tavs sirds ir kaut kādā состоянии непрощения. Непідошенного стану. Состояние обиды на кого-то. Обвинённого стану. Знаете, тебя тяготит какая-то проблема. Tev ir kaut kāda nosvieš, kaut kāda problēma. И что ты способен дать? Ты способен любить? Ko tu vari dot? Навряд ли. Vai tu spēj mīlēt, diez vai? Ты не сможешь любить сердцем, которое полно зависти. Tu nevarēsi mīlēt ar sirdi, kas pilna skaudības. Какой-то, знаете, жажды может по сребролюбию. Varbūt kaut kādas или это сердце дзīšanās pēc bagātības. Заполнено твоим, знаете, каким-то интересом о работе. Или ты переживаешь в эту пардзиво. Во что одеться там ребёнку? Куда пойти завтра ребёнку в школу? Как его обеспечить? Бэрну, как надрошено? Что ты можешь дать тогда этому человеку? Куто варидот этим человеком? Ну знаете, насколько это слово мудрое, насколько оно пропитано любовью. Что Бог сказал? Не заботьтесь ни о чём. Когда я стоял, не оглядывайтесь назад. Я вам дам это всё. Если вам всё дошу. Во что вам одеться? Kurim, что вам есть дзер, и что вам пить? Не заботьтесь об этом. Я вам это все дам. И как пастор говорила, знаете, вот второй стих мне очень нравится. Странолюбие не забывайте. Ибо через него некоторые, не зная, оказали гостеприимство ангелам. Не измерстет весмилибу, и даже ар то пашем не зинот савос, но мос ир энгелес узнямуши. Помните узников. Atcerieties ieslodzītos. Как бы и вы с ними были в узах и страждущих, как и сами находитесь в теле. It kā arī jūs būtu tādi, tos, kas tiek iesmocīti, jo arī jūs paši esat miesā. Через что Авраам получил обетование? Caur ko Abrahams saņēma apsolījumu? И он их принял. Это был Господь. Kad pie viņa atnāca eņģeļi, обетование о том, что у него будет сын. Šo apsolījumu par to, ka viņam būs dēls. Через этих людей, которых вы принимаете. Caur tiem cilvēkiem, kurus viņš uzņēma, caur viesmīlību. Через страна приимства. Caur viesmīlību. Мы можем получить откровение в нашу жизнь. Mēs varam saņemt atklāsmi mūsu dzīvē. Если мы будем радушны к этим людям, которых мы не знаем. Ja mēs būsim vienaldzīgi tiem cilvēkiem, kurus mēs nepazīstam. Но мы будем сеять им слово. Вы знаете, вы можете что-то получить в жизнь, что может кардинально поменять ваше будущее, настоящее и прошлое, в котором Господь. Поверьте, я просто приведу пример. Я к вам собирался ехать 3 месяца, пока оформлял документы, и мне уже пришло решение, что да, открыли въезд. Я, конечно, кому позвонил первому, это пастору Инессе. Pirmajam, ko mēs piezinītas... Inesa prislala mne SMS sразу. Tak. Inesa atsūtīja SMS uzreiz. Dnipropetrovsk, Kyiv, ty ne pakūšēš, no pakūšēš Kyiv, Riga. Ona mne уже kormit уже за 2 недели. Viņa divas nedēļas iepriekš jau iepriekš. Ona уже об этом заботится. Viņa par to... И вы знаете, какая это приятно. Zin, cik tas ir patīkami. Вот где гостеприимство в чём проявляется. Лук, ари, кур ши весмилība парадас. В мелочах, в этих смс-очках. Шейос Я помню свою бабушку. Когда к ней заходишь, неважно, что ты там со злостью какой-то ругаться к ней пришёл, она сразу так всё, тихо, за стол, и она тебя накормит сначала, всё, и ты уже не ругаться не хочешь, ничего этот самый, а хотя пришёл там что-то с каким-то сердцем неправильно. Kamu priekadzīli, ja propusti? Tā kā pie vecmāmiņas tu atnāc, varbūt tās tu dusmīgs esi atnācis un kaut kas, tad viņi parasti no sākuma pabaro, un tad vairs tev negribas ne rāties, ne dusmoties un viss kārtībā. Через элементарно гостеприимство. Savu elementāru viesmīlību. Мы растопляем сердца. Мы вселяем любовь. Mēs atkausējam sirdis. Я
когда попал на реабилитационный центр, я был зависимым человеком. Когда я снукнул в реабилитационный центр, я был отхарикс человек. Когда я увидел, когда вокруг меня закоренелые преступники, когда меня вкарты подносят чай, разбирают Библию, нозедзнеки, они ласа Библию, заботятся о мне, пенес, постель там заправляют, что-то там. Gultu я вижу uzklājumu. Это искренне. Es redzu, ka tas ir patiesi. Я вижу это гостеприимство. Es redzu to viesmīlību. И вы знаете, это растопило мое сердце. Tas manu sirdī Мы никогда не растопим сердце какого-то преступника или человека, который перешагнул барьер греха. Mēs neatkausēsim sirdi kādam cilvēkam, kas ir grēka barjeru pārkāpis kaut kādu. Просто знанием буквы закона. Vienkārši zinot vārdu Просто likumu. Элементарным соблюдением закона. Vienkārši ievērojot kaut kādu likumu. Мы не растопим сердца людей. Но мы растопим сердца людей любовью. Mēs šos cilvēkus atkausēsim ar mīlestību, ar Dievu gudrību. Гостеприимством. Ar viesmīlību. Очень видно человека, когда он говорит искренне, когда он говорит с любовью. Ir, var redzēt, ka cilvēks saka ar mīlestību no sirds, vai viņš vienkārši... Nu, уже глаз наметан, уже видно таких людей. Особенно это видно, когда, знаешь, вот ребенок тебе подходит, и что-то redzēt. Ему надо. Kad bērns pienāk, говорит, viņam kaut ko vajag. Искренне. Viņš saka patiesi. Или пытается слукавить. Vai viņš cenšas ar vilti kaut ko Знаете, izdabūt. Вот такие бывают и взрослые христиане. Tādi paši arī pieaugušie mēs Что-то приходят, ему вечно надо, надо, надо. Viņiem visu laiku kaut ko vajag, vajag, vajag. Ну, ты что-то дал, ты kaut ko чтобы iedevi, что-то получить. Lai kaut ko saņemtu. Давайте прочитаем 4 стих. Izlasīsim 4. Pantu. Брак у всех да будет честен, и ложе непорочно. Блудников же и прелюбодеев судит Бог. Laulība, lai ir visiem godā un laulības gulta neaptraipīta, jo netiklos un laulības pārkāpējas Dievs sodīs. Почему я начал перечислять вот эти стихи? Kāpēc es sāku šos pantus lasīt? Здесь заложены принципы. Šeit ir ielikti principi. Принципы нашей жертвы. Наши жертвы духовные. Mūsu garīgā upurā. Наши жертвы не физические. Mūsu upuras nav fiziskas. Garīgs upuras. И что касается брака, я хотел еще одну притчу вам рассказать. Kas skar laulību, es gribēju vēl vienu līdzību izstāstīt. Это вот сын с отцом идут. Tēvs ar dēlu iet. Размышляют, и сын говорит, я решил папа жениться. Spriež un dēls saka, tēvs, es esmu nolēmis precēties. Я нашел девушку, esmu я решил меitini un gribu precēties. Отец говорит, tēvs попроси прощения. Palūdz piedošanu. Тот говорит, я разве тебя обидел? Vai tad es tev esmu aizvainojis kaut kā? Проси прощения. Palūdz piedošanu. Говорит, я не пойму, папа, за что я тебя должен просить прощения? Kāpēc man tev jālūdz piedošanu? Проси прощения и все. Palūdz man piedošanu. Говорит, ну отец, ну хотя бы объясни. Ну vismaz paskaidro man. В чем я провинился, в чем? Проси прощения. Kāda ir mana vaina? Viņš saka, prasi piedošanu. Ну labi, piedod man. И вот, говорит, вы знаете, в чем заключается суть брака? Ziniet, ko, Если вы научитесь прощать не за что, Ja jūs iemācīsieties piedot ne Тогда par ko, вы способны уже выйти замуж или жениться. Tad jūs esat gatavi ieiet laulībā. Brak построен на жертвенности. Laulība tiek celta uz upuri. Brak построен на прощении. Uz piedošanas. На взаимной любви. Uz apusējas mīlestības. Это жертва прощения. Tā ir upuris piedot. Это когда в укор своим интересам Kad tu par spīti savām interesēm. Ты идешь навстречу этому человеку, tu с которым ты живешь. Šim cilvēkam, ar kuru tu dzīvo. Когда в укор своим амбициям. Kad par pretēji savām ambīcijām. Ты понимаешь, что ради сохранения семьи ты должен что-то сделать. Tu saproti, ka tev kaut kas jāizdara, lai saglabāt ģimeni. Tas ir upuris. Этому надо научиться. Tam ir jāmācās. А как мы без Бога это вот сделаем? Bet kā tu bez Dieva to var izdarīt? Bez Dieva to nevar izdarīt. Бог только растопляет наши сердца своей любовью. Dievs tikai atkausē mūsu sirds ar savu mīlestību. Kad mēs piedodam. Это может только правильная позиция нашего сердца. Un kad piedodam, позиция любви. Mūsu позиция приемлемости с Богом. Милостивость позиции. В слове Божьем сказано. Dieva vārdā teikts. Преобразитесь в мой образ. Pārvērtieties manā līdzībā. В образ Иисуса Христа. Jēzus Kristus līdzībā. Преобразите в мой образ. Pārvērtieties manā līdzībā. Будьте святы, ибо я свят. Esiet svēti, jo es esmu svēts. Бог уже за нас все сделал. Dievs jau visu par mums ir izdarījis. Mums to vajag pieņemt. Мы сами никогда по плоти не сможем простить каких-то обид.
Mēs kaut kādas pārdarījumus nespēsim piedot Сделать mēsīgi. Шаг навстречу, может быть, своей любви. Мы не можем сперть шо соло. Шаг навстречу процветанию твоей семьи. Un sperť šo soli. Шаг навстречу процветанию твоему служению. Tavai kalpošanai. Мы сами, может, не сможем этого сделать. Mēs varbūt nespēsim to izdarīt. Не позволяют твои понятия. Не позволяют твои амбиции. Kad tavs ambīcijas to neļauj. Не позволяет твоя гордость. Tava izpratne vai tavs lepnums. Почему овечки это прообраз Христа? Kāpēc avis ir Kristus līdzinieks? Потому что они смиренные. Jo viņi ir pazemīgi. Потому что они слышат голос Божий. Jo viņi dzird Dieva balsi. Потому что они слышат голос Отца, и они идут за ним. Jo viņi dzird Tēva balsi un seko tai. Свиньи. Цūkas. Свиньи они гордые. Свиньи они не понимают, что делают. Цūkas tās nesaprot. Им только подавай корыто. Viņiem tikai им подавай лужу. Дубль. Им подавай постель. Это вот в чем нуждается мир. Лук, кас ir vajadzīgs pasaulē. Бог смиренным дает благодать. Dievs pazemīgiem dod Многоразличие благодати Божией. Un Бог за нас все сделал своей жертвой. Dievs visu izdarīja savā upurī. Бог за нас Mums. Уже все, за все заплатил. Dievs ir par visu Нам jau samaksājis. Нам просто надо это все принять. Mums to visu vajag pieņemt. Аминь, дорогие мои. Amen, дорогие. Прочитаю пятый стих. Un lasīšu Имейте piekto. Нрав несребролюбивый. Jūsu dzīvē, lai nav mankārības. Довольствуйтесь тем, что есть. Lai jums pietiek ar to, kas pie rokas. Ибо сам сказал, не оставлю тебя и не покину тебя. Jo viņš pats ir sacījis, es tevi neatstāšu un tevi nepamatīšu. Так что мы смело говорим, Господь не помощник и не убоюсь, что сделает мне человек. Tā, ka mēs droši varam sacīt, tas kungs ir mans palīgs, es nebīšos, ko cilvēks man darīs. Я когда... родился свыше и начал изучать Библию. Kad es piedzimu no augšienes, es sāku studēt Bībeli. Во мне, знаете, боролось такое, ну, мнение, Man что Man bija tādas, tā cīņa iekšienē. Есть стих, который говорит, что корень всех зол сребролюбие. Un ir pāns, kas saka, ka mankārība visu ļaunam sākne. Видел гордых людей. Es redzēju lepnus cilvēkus. Мне казалось, что, знаете, корень всех зол – это гордость. Man likās, ka visi ļaunums sāk ir lepnums. Bet tam man Dievs atklāja. Что гордость – это самый первый грех, который был на земле. Ka lepnums – tas ir pats pirmais grēks, Но kas bija. Но корень всех зол, который сейчас здесь – Bet visi ļaunums сакне. Это серебролюбие. Сакне. Tas ir mankārība. Серебролюбие, оно заключается, знаете, в чем? Mankārība ir, ziniet, это kur? Это попечение о своем. Tās ir rūpes это tikai par savu. Это забота о себе. Tas ir rūpes par sevi. Забота не о ближнем. Nevis par tuvāko. Бог позаботится о тебе, если ты будешь заботиться о ближнем. Поверьте. Dievs parūpēsies par tevi, ja tu rūpēsies par tuvāko. Но нрав серебролюбивый, нам просто так не расстаться с ним. Поверьте. Bet šī tieksme pret mankārību mums ar to vienkārši. Это корень, который может вырубать только Иисус Христос. Tā ir sakne, kuru var tikai Jēzus Kristus izraut. Ja mēs pieņemam viņu. Тебе тяжело, допустим, расстаться с какой-то суммой финансовой, пожертвовать за что-то. Tev ir grūti šķirties no kaut kādas finansiālas summas. Но если ты принял Иисуса Христа, ты рожден свыше, ты будешь бежать. Esi dzimis no augšienes un tu pieņems Jēzu. Кидать сокровищницу, знаете, за свое исцеление или спасение. Tu zini, ka tu ziedo, ka tu upurē par dziedināšanu, slāpšanu. Ради Иисуса Христа. Ka tu kaut ko no sevis ziedo Jēzus Kristus. Расстаться с каким-то своим имуществом. Ar kaut kādu savu īpašumu. Ради того, чтобы брат твой, ну, не нуждался в одежде, не нуждался в жилье. Lai tavs brālis nebūtu trūkumā. Чтобы он не был голодным. Lai viņš nebūtu не тяжело. Izsalts. Я хочу вам привести пример. Gribu dot jums piemēru. В Америке. Amerikā. Это в 1923 году. 1923. Gadā. Чикаго. Чикаго. Как-то собрались акулы финансового мира. Tā teikt, finanšu pasaules haizivis. Это были такие монополиты финансовые на то время. Tie bija finanšu tā. И эта встреча просто она гремела. Un šī tikšanās tā vienkārši bija dzirdēt par visu pasauli varēja dzirdēt par to. Это были монополиты сталевары. Это были тādi, kas bija те, которые заседали в правительстве. Tie, kas bija это valsts, были valdībās. Акулы Уолл-стрита. Tie bija Уолл-стрит, вертпапиру, хайзивис. Я сегодня взял вот книжечку у меня есть. Man ir tāda grāmatiņa. Билли Грэма. Билли Грэм грамота. Билли Грэм.
Tas, kas sūta samariešu dāvanas. И я вам хочу зачитать, чем они эти люди закончили. Те, кого я перечислил. Un tie, kurus es... Я просто вам зачитаю. Es gribu jums izlasīt, ar ko tas viss beidzās. Это те, которые были в этом собрании. Tie bija tie, kas bija tajā sapulcē. Чарльз Шваб, глава сталелитейной компании. Металл рухнецības компанийas. Последние годы своей жизни не вылезал из долгов и умер нищим. Viņš, tika, viņš nomir kā nabaks, jo viņam parāda dēļ visu. Артур Каттен, величайший спекулянт зерном, умер банкротом в чужой стране. Артурс Каттенс, liels spekulants ar graudiem, viņš nomir bankrotējis svešā valstī. Ричард Уитни, председатель Нью-Йоркской фондовой биржи, попал в тюрьму. Ричардс Уитни, Нью-Йоркас фонду биржес. Альберт Фолл, член кабинета министра. Альберт Фоллс. Выпущен из тюрьмы на поруки, чтобы умереть среди близких. Тадад, кабинет, министр кабинета Лоциклес и так излайс на цветума, лайн чурает, ну, саву радине клока на умерт. Джесси Ливермор, медведь Уолл-стрита. Джесси Ливерморс, Уолл-стрита слацис. Леон Фрейзер, президент международного расчетного банка. Тед Леонс Фрейзер, стартотискас. Айван Крюгер, глава крупнейшей монополии мира. Банкас парставас Айван Крюгерс. Все они покончили с собой. Виси вини издарии пашнави. Вот, это, я вам зачитал президиум. Этого собрания. Šīs sapulces prezidijas tas bija. Я вам зачитал тех, которые там собирали. Es jums nosaucu tos, kas tur bija sanākuši. И это было начало ихней биографии. Un tā bija viņu sākuma biogrāfija. Когда они гремели. Kad viņi bija Вы знаете, мы имеем скали, то, par viņu dzirdēju. Чего не имели они. Пусть у нас нет этих монополий. Lai arī mums nav šo monopolu. Но мы имеем намного больше богатства. Bet mums ir vairāk bagātības. Мы имеем то, о чем бы не мечтал каждый из них, который, знаешь, если бы видел ту судьбу, которая ждала его. Ja viņi būtu redzējuši to likteni, kas viņus sagaida, viņi būtu sapņojuši par to, kas mums ir. Мир дает временные наслаждения. Pasaule dod īslaicīgus baudus tādus. Мир дает, знаешь, какие-то временные утехи. Kaut kādi īslaicīgi mierinājumi. Но по-настоящему Bet patiesībā, мы свободны и по-настоящему мы можем насладиться этой жизнью только во Христе Иисусе. Un tikai Jēzu Kristu būdam, mēs varam baudīt šo dzīvi. Я вспоминаю своих друзей. Es atceros savus draugus. И мы тоже когда-то, знаете, процветали. Mēs arī kādreiz bijām no, uzplaukumā. Вот, допустим, из нашей компании там человек 7-8. No mūsu kompānijas 7-8. Живых осталось вот, там 2-3 человека. Tikai 2-3 esam dzīvi palikuši. Я вот вспоминаю, мы любили собираться вместе, шумные компании. Mums patika sanākt kopā un trokšņiem kompānijām. Мне недавно приснился сон, я потом утром проснулся, думаю, к чему это Господь? Un es redzēju sapni, un es pamodos no rīta un domāju, Dievs, kāpēc tu man to rādi? Я вот вспоминаю про ихней смерти, да, ну, кто ушел из жизни. Es atceros tos, кто повесился, кого убили, кто умер от наркотиков. Kāds no narkotikām nomir, kāds pakārās, kādu nogalināja. И мы сидим молодые, и знаете, и каждый из нас говорит, а я вот повесился. Un, ka mēs sēžam tā kā un runājam, viņš saka, es pakāros. А меня вот убили в тюрьме. Mani cietumā nogalināja. А меня еще что-то. Man vēl kaut kas. И вы знаете, это конец той жизни. Tas ir beigas tai dzīvei. Которую дает дьявол. Kuru dod velns. Мы воровали. Mēs zagām. Мы делали какие-то преступления. Mēs darījām kaut kādas noziegumus. Мы занимались наркотиками. Mēs ar narkotikām nodarbojamies. И конец этому всему смерти. Un visam tam beigas bija nāve. Как физическая, так и духовная. Kā fiziskā, tā arī garīgā. И слава Богу. Un слава Dievam. Пускай поздно, но я пришел к Господу. Lai arī vēl, bet es atnācu pie Dieva. Я шел долгих 17 лет. Es gāju ilgus 17 gadus. Я покаялся еще, когда мне было 24. Es пришел намного позже. Jēzu, kad biju 24 gadus, bet es vēlāk atnācu. Чем никогда. Labāk vēlāk я nekā nekad. Я не хочу умереть, как эти люди. Es negribu nomirt kā šie cilvēki. Я не хочу быть повешенным. Es negribu būt pakārts. Я не хочу быть сброшенным с моста. Es negribu, lai man nomet no tilta. Я хочу жить вечно. Es gribu dzīvot mūžīgi. В саду Эдемском. Эдемс дарзе. Мало того, что здесь получить какие-то плоды Божьи. Maz tas, ka saņemt šeit kaut kādas svētības. Bet man ir mūžīgā dzīve. Благодаря жертве. Pateicoties upurim.
тому, с чем я что-то оставил. Pateicoties tam, ka es kaut ko esmu вот заключается эта жертва. Lūk, ar ko мы с вами, дорогие, чем upurs. Отличаемся друг от друга? Да ничем. Ar ko mēs atšķiramies cits no cita? Иисус Христос, Он один и тот же. Jēzus Kristus ir viens tas pats. Viņš dzīvo katrā no mums. Который живет в Алексее Ледяеве, который живет в пасторе Инессе, он живет такой же и вас. Vai mācītāji Inese vai jūsos? Просто все зависит от нас. Vienkārši viss ir atkarīgs no mums. Оставим ли мы все это? Atstāsim mēs visu. Пожертвуем ли мы, знаешь, своим интересам ради того, чтобы насладиться потом вечной жизнью. Vai mēs upurēsim savus intereses, lai pēc tam baudīt šo mūžīgo dzīvību? И я хочу прочитать сейчас 7 стих. Un gribu lasīt 7. Pantu. Это очень немаловажно. Tas ir ļoti svarīgs pants. Может кого-то сейчас обличить. Varbūt kādam tas pants может сказать в духе того, чего кто-то не делает. Varbūt tas var pateikt, ну, то, ко, varbūt tas kāds nedara. Поминайте наставников ваших. Pieminiet savus vadītājus. Которые проповедовали вам слово Божье. Kas jums Dievu vārdu runājuši. И взирая на кончину их жизни, подражайте в вере их. Vērodami viņu dzīves galu, sekojiet viņu ticībai. Вчера, сегодня и вовеки тот же. Jēzus Kristus vakar un šodien tas pats un mūžīgi. Amen. Почитайте ваших наставников. Pieminiet, jeb godājiet savus vadītājus. Одно из проклятий. Viens no лаsti. Это непочитание отца и матери. Tas, kad mēs negodājam tēvu un māti. У нас есть духовные и физические. Mums ir fiziskie un garīgie vecāki. Почитайте тех, через которого пришел вам Господь в вашу жизнь. Godājiet tos, ar kuriem Dievs ir ienācis uz dzīvē. Тех людей, через которых меня Господь сеял, когда я еще был молодым. Tie cilvēki, ar kuriem Dievs manī sēja. Я сегодня при каждой встрече хочу их благословить. Es viņus gribu šodien svētīt. Как помолиться за них, так и финансово. Kā так просто хотя бы улыбнуться. Хотя бы что-то в социальной сети им какой-то смайлик поставить. Kaut но через них я пришел к Господу. Tīklos viņiem paldies aizsūtīt. Почитайте ваших пастырей. Caur viņiem es esmu atskatījis. Почитайте ваших лидеров. Godiniet savus līderus, savus tos, kas jums pamāca. Это жертва. Tas ir upuris. Иногда не хочется. Dažkārt negribas. Почитать лидера, который говорит слова обрезания в вашу жизнь. Negribas pagodināt tādu cilvēku, знаете, kas apgriezīšanas vārdu saka tamā dzīvē. Иногда, не иногда, всегда, зачастую. Visbiežāk, vienmēr. Видно то, что в тебе неправильно. Var redzēt to, kas tevī nav pareizi. И тебе с этим трудно расстаться. Un tev grūti ar to šķirties. И тебе приходит твой наставник и говорит, ты делаешь неправильно. Tas, kas pamāca tev, viņš saka, tu saki nepareizi. Обрезание. Viņš tev izdara tā kā apgriezīšanu. Обрезание само по себе больно. Pat pēc sevis apgriezīšana ir sāpīgi. Это больно. Kad, у нас сейчас духовное обрезание. Vecajā derībā bija fiziski, tas bija sāpīgi, un šodien tas ir garīgi. Слова обрезание. Apgriezīšanas vārdi. Тебе трудно с этим расстаться. Tev grūti ar kaut ko šķirties. И с этим человеком тебе не хочется даже дружить. Un tev varbūt negribas pat ar šo cilvēku draudzēties. Ziniet, kāpēc? Потому что не хочется расставаться с этой плотью старой. Tāpēc, ka negribas šķirties no vecās miesas. Но лучше быть в позиции послушания. Labāk ir būt paklausības pozīcijā. В позиции той, которой сказал Господь, что почитайте ваших наставников. Labāk ir būt Аминь, дорогие мои. Тая позиция, ka tu pagodini Давайте savus. Давайте заботиться о наших лидерах, о наших пасторах. Un, и пусть наши жертвы будут благоугодны Господу. Un, lai mūsu upuri ir tīkami Dievam. Amen. Я хочу сейчас помолиться с вами молитвой. Es gribu ar jums kopīgi lūgt. Молитвой, которая, может быть, поможет кому-то. Varbūt šī lūkšana palīdzēs. Расположит его сердце правильной жертвой. Atvērst Давайте поднимемся. Piecelsimies kājās. Halleluja. Блести гидараба щоре багидараба содо гадаралести гидараба содо гадараба гадаралей. Реба гадараба содо гадаралести гидараба гадаралей. Отец, во имя Иисуса Христа и Господа нашего, мы открываем свои сердца для того, чтобы Ты поменял их, Господь, чтобы Ты вселился в них, чтобы те жертвы, которые мы приносим, были духовными, чтобы те жертвы, которые мы сегодня приносим на престол благодати, на престол милости, были угодны Тебе, Отец, наполни наши сердца любовью, чтобы каждая жертва
Lai katrs upurs, каждое приношение тебе katrs pienesums tev, имело смысл, lai tam ir имело ценность, lai tam ir jēga un vērtība, в твоих драгоценных очах, tavās dārgajās acīs, во имя Иисуса Христа мы благословляем твое святое имя, mēs svētījām tev svēto vārdu, верим и знаем, что получим обещанное, jo mēs zinām, ka saņemsim apsolīto, что наши жертвы ka mūsu upuri, приобретают сегодня особую ценность, ka tie что мы что-то получаем от Тебя, великий Бог, ka mēs no Tevis varenais Dievs что наши жертвы, ka mūsu upuri, жертвы правды, общительности, веры, mūsu, сегодня угодны Тебе во имя Иисуса Христа. Ir, меняй наше мышление, меняй наши сердца, домашин, меняй нашу плоть, дай нам мясу. Силы расстаться с чем-то, Отец, то, что нам мешает, no то, что сковывает нас во имя Иисуса Христа. Мы расстаемся и отдаем Тебе на крест, который Ты понес за нас, который Ты понес и отдал эту жертву в виде своего Тебя за наши грехи. Мы отдаем Тебе, Господь, наши греховные помыслы, mūsu grēcīgās domas, наши греховные физические и духовные амбиции, mūsu grēcīgās амбиции, во имя Иисуса Христа, garīgās, и уповаем на Тебя, Господь, mēs чтобы мы преобразимся в Твой образ, что мы станем похожи на Тебя, что с сегодняшнего дня наши жертвы приобретают новый смысл, новый подтекст, что наши жертвы будут чистыми, светлыми, сияющими, как Ты, Господь, великий Бог. Būs, мы не станем Тебя благодарить и говорить спасибо Тебе, великий Господь, mēs за все то, что Ты сделал для нас во имя Иисуса Христа. Слава Тебе и хвала. Давайте воздадим великую славу Господу. Аллилуйя! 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 Аминь, дорогие мои. Amen, спасибо. Дорогие. Спасибо. Paldies. Спасибо каждому. Paldies спасибо, visi. Пастор. Paldies, mācītāji. Пусть Бог благословит. Adios, sēdī. Pacel savas rokas un svētī. Tu liņās, Egils arī nāk šurpu. Možem. Vidīti, встаньте сюда. Встаньте, встаньте. Сейчас поднимем руки, будем благословим вас. Будем вас благословлять. Vidi brauks, viņi brauks atkalpot uz Liepāju. Pacel savas rokas. Padņemi savu ruku, ja viņi paiedu služīt Liepāju. Rabasīdā bēkā šī tīģēs, Kristu vārdā, kungs, lai tavs, lai šī, no šīs, no šī te, tava svaidījuma treknu, lai nokrīt visas važas. Pusi padūt sēki. Pusi, lai tavi debesu vārdi. Pusi tavi nebiesnī oknā. Lai, ta, lai debesu vārti ir vaļā un debesu... Nebiesnī varota būtu atkritī. Logi ir vaļā Jēzus Pusi vārdā. Pusi nebiesnī oknā būtu atkritī. Lai Jēzus Kristu vārdā savu šiem vīriem, Jēzus Kristu vārdā. Pusi čia redzēt, cik služītelī. Jēzus vārdā. Jēzus Kristu vārdā, lai atnāk. Pusi prihodiet. Lai atnāk tavu brīvību. Prihodiet tvoja svoboda. Lai atnāk svētība. Pusi pridot blagoslovenie. Va ime Jesusa Hrista. Elobo sorando robo sida bakashi sitie. Halleluja. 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 Amen. Lai viņi sāk gatavoties, ja mēs arī tur pabeigsim, lai viņi var iet, apsēžamies nedaudz viņš, ja? Es gribu pabeigt par to, ko teica Slaviks. Vi možete ti uže sabiraться, da mēs šās tože zakončīsim. Es gribu pateikt vēlreiz to, ko ar ko Slaviks, ar ko Vjačeslavs sāka. Ja haču ešo napomnīt to, čem Vjačeslav tas ir 13. nodaļas 16. pants. Eto 16. stih 13. glavī priekš. Tu zini, it kā Dievam tik, ka upuri vienkārši lietas. Как бы Богу угодные вещи служения это я пусть человек будет весмилый простые вещи любой человек может быть я пусть человек ценствует смелец брал любой человек может стараться любить своего брата я пусть человек свар мединат педуват любой человек может стараться прощать ты работай одно я буду когда а и по всем погонам там не надо особенные погоны бед мы скатываемся на первый упор Upurs ir katrs pienes šo. I žertvu, etu žertvu možet každai prinesti. Un 16. pantā ir viens teikums. I 17. stihie один, одно предложение. Tur ir teikts, ka neaizmirst, lai mēs neaizmirstam, tad neaizmirstiet labdarību. Neaizmirstiet labdarību. Nezabūtie blagotvarītelnosti. Un krīviski ir teikts, apšēnija. Apšēnija, jā. Apšēnija. Tad tāds sadraudzības
nezinu, komunikācijas upurs, ja? Apšenie, apšatsa, runāties, žetva, draudzēties, komunicēt. Komunicēt. Tad latviešu to, ko man šeit ir teikts, tad neaizmirstiet labdarību un nezabūtie blagātvarītelnesti un līdzdalību citu vajadzībās. Saučastie v nuždach drugih. Tās ir lūkšanas pirmām kārtām. Это нужды во-первых, молиться за других. Varbūt tu kaut ko dzīvē vienkārši tu ierauj, ka tam cilvēkam to vajag. Varbūt viņš pats pat nelūdz, tāpat tās kā Andrejs nelūdz par savu kāju. Ну, человеку, ты видишь, что у него есть нужда, он об этом не молится. Kas būtu labākais, ka tu prasīs svētais gars, atklāj man, ko man lūk par šo cilvēku. Atklāj, ko man lūk par šo cilvēku. Un tu lūksi, un tev pat var atnākt tāds moments, ka tu vienkārši sapratīsi, ko tam cilvēkam vajag. И ты поймешь, что этому человеку нужно. Man tā bija daudz gadus atpakaļ, kad es biju tāda jauna kristiete, kas meklēja šo te. Šo dzirdēšanu no Dieva smeklēju. Ja es kālēju uzslišanie at Boga. Man pēkšņi es saprotu, vdruk, ja panimāju, ka man ir jāiet uz... Es sēžu dievkalpojumā. Ja sēžu na služenī. Un es dzirdu, ka man tam un tam cilvēkam... Što mnie tamu i tamu čelvēku? Man ir jāiziet par pieciem latiem, jānopērk. Maisiņš jātnes. Što mnie nada... Iet dievkalpojums. Es izgāju no dievkalpojuma ārā, aizgāju uz veikalu. Ja vyšla iz služenie, vyšla magazīn. Un pa 5 eiro pirku visu, ko man vienkārši acis rādīja, jo es pirms tam teicu, svētais, ja es rādi man, kas man jāpērk. Ja malīlēs Duh Svētoj, pakaži, što mne pakupāt. Un es nopirku par 5 latiem visu, kas maisiņa, un vēl 10 santīmes klāt par to maisiņu. Ja kupīla visu, što bila v etam pakete, un es aiznešu šim cilvēkam. Ja dal этому человеку. Es biju atnācis atpakaļ uz dievkalpojumu, biju, nu, gandrīz beidzies dievkalpojums, un dievkalpojumu beigās es kusiņā viņam iedevu. Saka, man Dievs tā teica. Ja skazāju, dal ему, skazāju, un izrādījās. Так сделать. И tad cilvēkam tiešām ļoti vajadzēja pārtika. Ja kazāju, bet es par viņu nekā nezināju. Надо было Tas ir tik brīnišķīgi būt Dieva rokās. Ja об этом ничего не знала. Dažkārt tam nav jābūt kaut kam mantiskam, dažkārt tev vienkārši kaut kāda palīdzība, dažkārt vienkāršāk piezvanīt. Иногда надо может позвонить просто. Un tu ņems līdzdalību citu vajadzībās, saproti? И ты будешь участвовать в нуждах. Varbūt tev svētais gars teiks, lūdz par to un to cilvēku, un tu nezini, ko lūdz. Может, Дух Святой скажет, молись за того или другого. Ja tev ir šīs mēles, tad brīnišķīgi, vienkārši lūdz mēlēs. Если у тебя есть языки, ты можешь молиться на языках. Un svētais gars pats izdara. Bet tava lūkšana ir vajadzīga. No tvoja molitva. Tava nomodas brīži ir vajadzīgi. Tava atdalīšanās no kaut kādas seriāla vai no kaut kādas lietas, ko tu sev velti. Tu atdalies un tu lūdz par svešu cilvēku. Tas ir laiks. От себя или от сериала какого-то это или от своего времени. Saprot. Это необходимо. Ņem līdzdalību citu vajadzībās. Tas ir upurs. Принимай участие в нуждах других. Neatstāj labdarību. Neatstāj viesmīlību. Neatstāj piedošanu. Neatstāj savus garīgos līderus. Neatstāj duhovnih līderus. Un tā tālāk par visu, ko Vjačeslavs šeit runāja. Ja всем, что Skaists gads mums sākas. Būs brīnišķīgs gads mums. Ja mēs nesiesim šos upurus, tie ir Dievam tīkami. Un Dievs mums atmaksās varē. Un mums nebūs, lai arī kā ietu pasaulē. Pat ja vienā pusē tev kritīs 10 000, otrā 1 000, Dievs saka, bet tu iziesi sauli, bet tu iziesi tam sauli. Amen, nebaidies no tādām spaidītām vietām, tādām spiedieniem savā dzīvē. Nebaidies. Viņš saka, es būšu ar tevi, es tev neatstāšu nekad. Un gavrīt, ja būdu s tavoju, ja nefaktu. Un lai nekādu būtu apstākļu, turpini pienest šos upurus. Tu vari šos upurus pienest. Ты можешь приносить жертву. Pat ja tev nav naudas, tu vari sākt ar šiem upuriem. Ты можешь этим ar to, ko tu vari. Тем, что ты можешь darīt citiem kaut ko. Богу, un tava dzīve izmainīsies. И твоя жизнь изменится. Amen. Es gribu teikt, ka tad es slavēks sāk pie mums kalpošanu. Я хочу сказать, что Вячеслав начинает служение у нас. Un ar tevi jāpierod, ka tagad mums jārunā skrieviski kāds ik pa laikam. И время от времени кто-то на русском будет говорить. Un vēl būs tātad katru ceturtdienu. Každý četvierk budet. No 16:00 līdz 18:00. At 16 do 18. Nu, varbūt, ja tur sanāks kāds stundiņi ilgāk, tad arī nekas tur. Būs tikšanās. Budu strieču pa četvierkām. Tikšanās ar Vjačeslavu. Strieču s Vjačeslavam.
tās būs tikšanās tiem cilvēkiem. Это будут встречи для тех людей. Kuri ir strupceļā? Которые в тупике. Kuriem vajag garīgi kaut kādu palīdzību? Которым нужна духовная помощь. Kur ir atkarībās? Которые в зависимости. Vai viņiem tuvi cilvēki ir tādās situācijās? Или ихние ближние родственники. Tās būs tikšanās tepatās foajē pie tējas, pie kafejas. Это будут встречи в фойе за чаем и кофе. Un tur vai nu tad tur attiecīgi sarunāsiet kaut kādu īpašu, tur kaut kādu lūkšanu laiku, vai tikšanās laiku, vai apmeklējumu laiku. Tās būs tās tikšanās, un sākam, ka mēs varam saprast, kā tā kalpošana tālāk ies. Viņš visvairāk var palīdzēt tiem, kas ir atkarībās, kas ir strupceļā, kas ir zaudējuši savu dzīves mērķi, kas nezin, ko darīt vairāk, kam nav cerību vairāk. Jo viņš pats ir tāds. Viņš ir iemācījies dzīvot kopā ar to kungu. Viņš ir uzsācis aptuveni 10 repcentrus. Он начал 10 репцентров. Viņš māk palīdzēt šiem cilvēkiem. Он может Viņš ir iemācījies mīlēt to, kas nav mīlams. Он научился любить того, кто кого не любят. Un mums arī daudziem to vajag. И нам многим тоже это нужно. Amen. Tāpēc ceturtdien no 16 līdz 18. В четверг с 16 до 18 это будет. Ja, bez tam piekdienās nāc pievienās uz lūkšanu. Приходи в пятницу на молитву. Šeit būs pielūkšana un lūkšana. Здесь будет поклонение и молитвы. Pusstund lūkšana. Полчаса молитва. Pusstund slavēšana. Полчаса прославление. Un sākot ar šo nedēļu būs pusstunda arī kaut kāda mācība par lūkšanu, bet droši vien tā būs video. Будет также какое-то учение о молитве. Что такое молитва? Ja tu dari pats, tad Dievam grūti tev palīdzēt, jo Dievs Если ты сам palīdz caur to, ka mēs lūdzam, потому что Бог помогает, когда мы молимся. Un lūkšana pati savā spēkā, tā ir rakstīts. И написано, что молитва своей силе действует. Dara kaut ko. Делает что-то. Ja? Mums vajag šo palīdzību, kas Нам pati savā spēkā. Необходима эта помощь. Jālūdz ir nevis to, ko es gribu, bet to, ko Dievs ir apsolījis. Надо молиться не то, что я хочу, а то, что Бог обещал. Ja to, ko viņš ir apsolījis, to viņš pilda. То, что он обещал, он То, ko viņš nav apsolījis, viņš par to neatbild. Он за это не отвечает. Ja tu pats to gribi, tad tu pats arī piepildīs. Если ты сам Ja cilvēks bieži nezin, ko Dievs ir apsolījis, bet viņš kaut ko grib. Часто не знает, что Бог обещал, Un tāpēc, kāpēc Dievs to nedod? Что-то хочет. Ja? Tur ir īpašas lietas. Šis būs brīnišķīgs gads, pasakiet. Šis ir brīnišķīgs gads. Скажи, это чудесный год. Būs savādāk nekā bija vakar. Būs labāk nekā vakar. Būt lūdšu, čem vakar. Katrs jauns rīts atnāks ar jaunu svētību. Každai novē. Un miegā man tas kungs dos kaut ko, tāpēc, kas esmu viņu mīļais. Es saku, Dievs man kaut ko dos naktī. Bog što-to dast nam. Jo tā stāv rakstīts. Потому что написано. Dievs saviem mīļajiem dod miegā. Bog svojim ļubīmim dajot va sne. Ir cilvēki, kas baidās aizmigt. Есть люди, которые боятся. Man viens cilvēks teica, es baidos gulēt, ka nenomirstu. Он говорил, я боюсь засыпать, чтобы не умереть. Normāls ticīgais iet gulēt ar prieku. Нормальные верующие. Un pat, ja nomirstu. И даже если умрёшь. Kur vēl skaistāk nav? Куда ещё? Atmožos jau debesīs. Es проснулся уже на небе. Nu tā. Tāpēc es tev te negribu tā baidīt briesmīgi. Ja? Ещё ещё тебя так пугать? Bet principā viss ir labi, jo tas kungs ir labs. Господь добрый. Kur paliks sanita? Es tikai viņu redzēju, kā viņu pazudu.